Друзья, всем добрый день, с вами я, Владимир. Сегодня хочу вам показать очередной шедевр моего коллеги и друга Александра. Это камин, очень большой камин, мы его назвали камин Гросс. Вот можете посмотреть его. Заказчик захотел вот такой, скажем даже так, огромный камин. Александр выполнил эту работу. Камин вы можете посмотреть, он выполнен под отделку камнем, то есть это еще не вся работа, он будет отделан. Вот. Вы видите, под аркой стоит подпорочная часть. Это для того, чтобы когда камин будет проходить процесс обжига, чтобы арка схватилась и укрепилась окончательно. Только после этого мы убираем все вот эти вот подкрепляющие части. Вот здесь вы видите, уже Александр камин обжигает. Вот здесь его Александра данные все. Александр выполняет практически все любой сложности работы. Есть его здесь телефон, вы видите, и регион выполнения работ. Значит, любой, Россия, ближнее, дальнее зарубежье, куда позовете, Александр обязательно выполнит эту работу. Вот, а сейчас я бы хотел перейти к непосредственным комментариям и то, как Александр рассказывает про эту работу, этот камин. Друзья, привет! Сегодня завершили работу по кладке и монтажу камина. А вы вообще видели камины, в которые может зайти человек? Вот такой камин смонтирован нами в течение 3 недель. Всем хорошего настроения, всем доброго дня. Сегодня зажгли камин, который монтировался 3 недели, и хочу показать его габариты и размеры, а также, чтобы вы увидели, какая тяга у данного камина, который мы сегодня завершили. Вот я подхожу, а размер его, соответственно, 2 метра 3 сантиметра, высота тоже на вытянутую руку, то есть форма камина достаточно правильно рассчитана, и эффект получился очень достойный.